Симферопольские спортсмены завоевали 14 медалей разного достоинства. Подопечная тренера Виталия Кашуты, 9-летняя Карина Якубенко, принесла команде две награды. В весовой категории до 30 килограммов картистка стала первой в финальном поединке, переиграв Софию Малькову из поселка Черноморский. В категории до 25 килограммов Карина выиграла серебро, уступив в решающем противостоянии Елизавете Тищенко. Мне были впечатления, понравилось. Блин. Ну... Мне кажется, что это пусть еще занимаются все другие жители. Короче, это очень хорош, хороший спорт. Это мне, мне очень нравится, пусть все ходят. Дебютант чемпионатов автономии, многократный призер и победитель крымских турниров Дмитрий Бабич стал обладателем серебра весовой категории до 35 килограммов. Выиграв три боя, в финале Симферополис уступил более опытному Егору Глушачу из Евпатории. В этом поединке судьи зафиксировали превосходство Евпатарице лишь после двух дополнительных минут. В первые два боя сдались мне легко, а последний третий получился не очень. Я думаю, что буду вступать лучше. И этот противник был намного больше и лучше меня. И занимался он больше меня. Я думаю, что буду Я думаю, что я мог выиграть и продолжу заниматься карате, как и все. Среди мужчин в весовой категории до 70 килограммов серебро завоевал Валерий Ганджа. Спортсмен, дебютировавший в первенстве Крыма, уступил одному из самых титулованных крымских каратистов, призеру чемпионата Европы и участнику чемпионата мира Евпаторицу Тагрулу Казымову. Турнир был подготовлен хорошо, на высоком уровне был организован Последний бой у меня был очень тяжелый. Это был участник чемпионата мира Казымов Тагру. Но ну, я считаю, что я его провел достойно. Надо будет дальше раз заниматься и развиваться. И все получится. В командном зачете первое место завоевали и в патаристке. Спортсмены серебряные награды достались команде Мелитополя. Хозяева чемпионата джанкойцев зашли на третью ступень пьедестала. Многие из каратистов-победителей проверят свои силы в первенстве Украины, которая пройдет в Симферополе с 15 по 17 апреля. В мае президент Крымской Федерации киокушенка и карате Владимир Заикин делегирует сборную автономии на чемпионат Европы в Прагу. Тарас Березицкий, Андрей Акатьев, Служба новостей и ТВ, Джанкой.